Thank <music> you. Посваритися можна через будь-що, чи то маленька дрібниця, чи щось важливе та масштабне. Конфлікт характерів відбувається не лише у дорослих. Малі також завзято відстоюють свою правоту. Найчастіше об'єктом непорозумінь є улюблена іграшка, цукерки та невимиті руки. Саме зараз дошкільнята готові поділитися з вами своїм досвідом перших сварок. Просто хтось там нічого не послушався, і хтось то балується. Из-за того, что тебя поломали игрушку. Из-за того, что тебя обзывали. Из-за того, что не как поделить что-то. Ну а что нужно делать, когда полбался? Мериться. Это как? Ну, сделать так, чтобы дружить. Ну, э, ну э, например, же игрушки. Ну, э, вот можно посмотреть, за кого игрушка там. Ну там, э, мы не хотим играть, они говорят, хотим, не хотим, хотим, не хотим. Мама заставила есть каша, а я говорю, не хочу, не хочу. Вообще не ем уже кашу. И получается поссориться. А если поссориться, что нужно делать? Извиняться. Как ты извиняешься? Мам, прости. Из-за ссоры. Ссора. Ссора это когда, например, ну там не дал мальчик, мальчику игрушку и поссорились, там может такое быть. Ну можно поссориться из-за того, что там, например, ну в кафе там заказали что-то ну, для ребенка, а ребенок не хочет это есть. Нужно так поссориться. Поссорились мы один раз с Настей. Из-за того, что я сделала сама веер и хотела себя помахать, а ей не дать. потом мы помирились опять. А как мириться? Ну, есть разные мерилки. Ну, расскажи нам хотя бы одну. Хорошо. В мире, мире навсегда больше ссориться нельзя. А когда поссоримся, приходи домой, будем драться колбасой. Мы из-за того, что из-за того, что что-то потеряли или побились, вот так вот запасуется. потому что мы с ними плохо играем и плохо делимся. Сказать, извините, я больше так не буду. Ты извиняешься? Ты знаешь, что виноват? Извиняюсь. Что кто-то ребенок сделал. Может, что-то нарисовать на обоях. Папа будет ругаться и в угол поставит. Мы отгуляли. Потом... И мы играли, играли, потом поссорились. И этот... И... Игрушки тоже хочется всем. И... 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 Драки, может. Может, кто-то игрушку собрал у кого-то. Уже не знаю. Э -э, я с Виталиной ссорилась, потому что она надо мной командовала. С моей подружкой. Потому что она была в моем доме и решила на мной командовать. И, и она бред всякий несет. И я с ней поссорилась, и она тебе плачет, а я переехала в другой дом жить. Ну да, я еще шумела, не, доставала. Маму, папу просила что-то купить. И кит-кат-киндар-сюрприз. И, и Начались ссоры, Папа говорил, денег нету. И, и за конфеты можно поссориться, и за игрушки. И можно всем воздать, а одному человеку не хватит, что мы зубы не чистили. Или что мы не один вас не помылись и руки не помыли. А если так случилось, что ты уже поссорилась, то что нужно сделать? Помириться. Как мириться? Да вот за мизинчики мирятся. И что надо говорить? Мир, нет навсегда больше садится нельзя. Как ну что, что-то не то может сделать и поссориться. Например, что... Кто-то может э, э, что-то сделать такое, или разлить, или что-то еще, или разбить тарелку и поссориться. Я с Дашей ссорилась, но мы с Дашей обиделись на друг друга, потому что Даша первая ко мне полезла, а потом я к ней с Настей, моей подружкой. И мы поссорились, и Настя тоже. Что мы можем что-то плохое делать, и они ссорятся

ну, потому что кто-то не... обещал конфету не дал. Потом поссорились. А еще обещал кому-то дать кусочек шоколадки. Обещал, но не дал. Кому-то трухом дал. Но он с... сказал, подошел и сказал, я с тобой не трусу. И пошел другому человеку трусить. Потому что кто не дружит, это очень плохо. Надо дружить всегда.